Вот, ребята, Василий уже ругался на погоду, уже матерился нафиг ему. Да что, пацаны, что делать-то уже все? Там уже все промокло, видите, все промокло. Чё Ребята, можно? уже удочки вон настроили, вон удочка лежит. Вот, смотрите. Вот у меня удочка Поплавки, все лежит, настроили, да. все уже. Рыба. На корзину, рыбалку, все на. Рыбачить. А он не дает рыбачить нам, ебаная жизнь. У нас льет и льет дождь уже Он льет не просто так, он, блядь, прямо хуярит. Хуярит он на. Уже Василий ругался и на небо, блядь, и на все. Ну прекратись ты дождь, ну мы приехали отдыхать, порыбачить. А он льет и льет, льет и льет. И Пацаны с Кемера, все равно привет. Да, пацаны с Кемерово, мы вас любим, уважаем, нафиг его. Вам привет, нафиг его. Мы не